под Новый год, дети верят, под елку кладет Дед Мороз, дорогие дорогие. Я кукла. А я лавянный солдатик. Посмотрите, какая у нас прекрасная елочка, сколько в ней изящества. Елка и правда чудесная. А позвольте пригласить вас на танец. А имя его вам подскажут ребята. Они перед вами. Знакомьтесь, Скай. Всем привет! Я щеночек Жужа. Со мной мои новые друзья. Куклы и солдатик. Давайте дружно крикнем «Хей!» Вы отправитесь с нами в путь. А вы знаете, кто такой добрый волшебник-то? Сейчас будет звучать музыка, и ваше королевство будут танцевать. Но когда выключится музыка, вы должны будете быстро-быстро добежать обратно к своим королевствам, и когда вы добежали, громко-громко закричать «Ура!». Ура! Ура! Звездочка сказала, что мы должны двигаться вместе, поэтому собирай свои туфельки. Ну что ты, куколка? Но смотрите аккуратно, если на вас упадет лавина, то вы встаете вместе с нашими друзьями в большую пещерку. Смотрите обязательно по сторонам, может где мой сундучок тут завалял. Посмотрите туда. Папа, поймали щеночка-то. Ну я тут не видела. О, огорчение-то огорчение. Давайте-ка встанем с вами в круг, да потолкуем щеночку. Но только потому, что только солдатик может охранять сундук. Мы сундук хозяину вернем. А я хозяин. Спасибо. Я бабка-то не злая. И мечта у меня тоже есть. За всею лесной нечестью Новый год отметить. Давай мы тебе праздник организуем. Тогда помогите мне.
осенью. Все вот сюда, вот. А те, кто родились летом и осенью, остаются тут. Это мы весной, да? Подарок. Внимание на сцену.